Что же ты раньше не появился в моей жизни? В чем дело? Точно не знаю. Просто у меня какое-то предчувствие. Серьезно, у тебя? Интуиция не пустяк, Джон. Это обработка данных столь быстрая, что разве не знаю. Какими судьбами? Мы не знакомы. Какой ужас. Ты же настоящий... Даже не знаю. Высокоактивный социопат. Чудик. Вспомнила, точно. Все эмоции, и в частности любовь, противоположны рассудку, который я ставлю превыше всего. Сентимент и химический дефект, ведущий к проигрышу. Я думаю, Джон Ватсон считает, что любовь для меня тайна, но ее химия невероятно простая, весьма разрушительна. Я всегда полагал, что любовь – опасный недостаток. Спасибо, что вселили в меня уверенность. Твои мечты меняются постоянно. Может, я такая же, и мне не суждено. Я могу пойти учиться и найти для себя то, в чем я преуспею. Прости, я не прав. Тебя. Ты просто просишь прощения. Все кончено. Что? Все это. Мне надоело позориться. Все, хватит. Хватит. Интересная штука фраг. Извините. Видимо, я не прав, явившись столь неожиданно, так ведь и до инфаркта довести можно. Меня оправдывает то, что было весело. Неожиданно понял, что, возможно, обязан извиниться. Лондону грозит серьезная опасность. Нужна твоя помощь. Мы с тобой вдвоем против всего мира.